Бабка Лила, бабка Лила, детка редко устошила. Хотел дед репку посеять, посадил и бабу позвал. Баба, бабулечка, простофулечка. Пойдем репку носить, одному не так, никак. Пошла баба и дед. Тянут, потянут, вытянуть не может. А позвал дед внучку. Внучечка, красотуля Лизика, пойдем репку тащить. Пойдем. И внучка пошла. Внучка за бабку, дед. Бабка за детку, детка за репку. Тянут, не вытащили. Позвала внучку жучку. Жучечка, красотуля Лизика, пошли репку тащить. Завяжи мне сначала бантик, потом пойду. Завязала внучка ручки бантик, и пошли они. Тянут, потянут, быть не может. Пошла кошка. Встретила бабку, внучку, жучку, репку и детку. Она подумала, что им нужна помощь, и пошла. Она взяла за жучку, за хвостик ее, тело потянут, ручка, ой, сказала, больно, ты чего, верить, кстати, на бант, девочкам нельзя подходить в такое виде. Завязала кошка себе бантик, тянут, потянут, вытянут, пришла мышка, потом кошка, и они тянут, и вытащили репку, еще, хорошо. Жил-был халат, и было привидение. Мишка пошел и чуть не забыл свою ручку написать. А потом он встретил папу. Папочка, папа-папочка, пошли репку тащить. Нет, я сначала по карпу, по кусекам поскребу, а потом на муки наберу, чтоб бабу не просечь. Можно сначала я другую сказку расскажу.